XC90. Замена сайлентблоков заднего подрамника. Чтобы добраться до подрамника, снять все вместе, приходится снимать задние ступицы и все имеющиеся рычаги, возможно доступ, чтобы меньше крутить потом на снятом подрамнике. В общем, чтобы снять, самое сложное было это снять саму ступицу с вот этого рычага. А он здесь на таком резиновая втулка здесь широкая стоит. В общем, как-то так. Вот от амортизатора снизу отсоединяем все рычаги, которые выходят нижние. Вот. Длинный болт здесь сложновато идет. Все нормально, короче, снялось. Все так. Кому интересно, пожалуйста. Монтажка.